На данный момент уже пришло 58 человек. У вот, нас еще работать почти полтора часа. Так что я думаю, что будут, люди будут подходить еще. Вот, и мы свои планы, как говорится, выполним. Что движет вами? Почему вы приходите? Звонить? Ну, Во-первых, хочу помочь людям, которым надо кровь. Да и самому хорошо очищение крови, восстановление. Наверное, понимание того, что это необходимо, что это важно, и что это возможность помочь кому-то. Помочь людям. Благое дело, надо помогать. Главный врач станции переливания крови Михаил Кары поблагодарил всех доноров, а также предприятие Бердянский рай Агропромснаб, которая традиционно оказала финансовую поддержку для проведения дня донора в Бердянске. Нам очень, самим очень тяжело. Вот у нас, во-первых, и штаты укомплектованы. поэтому мы рады любой помощи, благотворительной помощи, вот от общественных организаций, от предприятий. Особо хочу отметить помощь народного депутата Украины Пономарева Александра Сергеевича, потому что у нас сложились такие э, взаимоотношения, э, что практически каждый донорский день приходит. При проводится при его участии. На этот донорский день у нас э, сложилось такие обстоятельства, что из-за недостаточности средств мы э, ну, не смогли достаточно, достаточно закупить расходных материалов для лаборатории, то есть для тестирования донорской крови. Вот. И работниками Рая при инициативе народного депутата были выделены средства, мы их закупили реактивы, и я довольно спокойный за сегодняшний день и буквально и за следующую неделю, что реактивы нам будет достаточно. К слову, предприятие помогает проводить дни донора в Бердянске не только финансово. Работники рай Агропромснаба являются едва ли не самыми активными донорами. Руководство приветствует, приветствует донорскую программу, всячески способствует этой программе, соблюдает все нормы, которые законом предусмотрены по донорству. Международный день донора отметили сдачей крови представителей бердянских властей. Среди сдающих кровь были замечены и городской голова Алексей Бакай, и секретарь городского совета Ирина Купцова. Скажите, пожалуйста, за последние дни это акция много пришло? Ну, у нас акция только сегодня. А, вообще запас такой не падает? не знаю. Удивило лишь то, что мэр города явился сдать кровь в окружении целой свиты чиновников исполкома и, конечно же, съемочной группы коммунальной телекомпании. Камера ТВ «Бердянск» ходила за мэром буквально по пятам. А вот депутат горсовета Ольга Бойко от комментариев на камеру отказалась, заявив, что сдает кровь по зову сердца, а не для пиара.